Поднимаются языки пламени. Да просто язык поднимается. На фоне леса. Это не пожар. Так, давай-ка ему. Это мы покосили траву. Да, вот охренеть тут травы. А там внизу видно, Такое ощущение, что какое вот там фургон внизу с пламя. бензином От этого, после костра, прям сразу видно. сгорел. Да, раскаленное все. Ой, вот какой высоты костер? Вот обратите Ну, внимание. метров 5. Да, какой он высокий. Да более. Это как минимум 3-3,5 метра. Как минимум. Языки пламени. Да какие 3,5 метров 5? Ну, я так беру уже. Как минимум. Ах. Как минимум. Такое высокое пламя.